И еще раз убедиться в том, что 3D-печать это вполне обычная бытовая технология, там нет ничего космического, никаких технологий, и не нужно проводить каких-то там супер изысканий для того, чтобы все было хорошо. В общем, вот такая вот бессонная ночь, вот такие вот эксперименты. Мы приобрели некий опыт, я надеюсь, что он вам все-таки пригодится, потому что это такой опыт, скажем так, нестандартный. Ну, в общем, получилось, что получилось, вы сами все видели. А на этом я все-таки уже с вами прощаюсь. Пока-пока.